Июль– это месяц умных решений, креативных инсайтов и танцев с переменами. Ветер перемен дует неумолимо. Для воздушных знаков это шанс гибко адаптироваться и блеснуть интеллектом там, где другие теряются. Астрологические акценты июля 2025 года. С 4 июля Нептун начинает свое ретроградное движение в знаке зодиака Овен. Начинается период очищения внутренних идеалов и анализа мечтаний. Время перестать видеть мир сквозь розовые очки и взглянуть правде в глаза. Также с 4 июля Венера входит в знак зодиака Близнецы. Энергия любви и красоты выражается через слова, легкое общение и интеллектуальный флирт. Это время поговорить о чувствах. 7 июля Уран входит в Близнецы. Приходят неожиданные идеи, вспышки вдохновения, возможно обновление в сфере общения и технологий. Перемены могут быть очень неожиданными. 10 июля полнолуние в Козероге. Эмоциональный финал, время подвести итоги, особенно в сферах семьи, карьеры и ответственности. С 13 июля Сатурн начинает ретроградное движение в Рыбах. Начинается период пересмотра границ дома, тела и личной дисциплины. Совет– закрепите свои внутренние рамки. С 18 июля Меркурий входит в ретроградное движение в знаке зодиака Лев. Коммуникации требуют внимания. Будь готов пересмотреть договоры, говорить медленнее и понятнее. 22 июля Солнце входит во Льва, а 24 июля новолуние в знаке зодиака Лев. Это мощный эпицентр месяца, начало нового цикла, самовыражения и личных проектов, а также яркого старта. С 30 июля Венера входит в знак зодиака Рака. Энергия любви переходит в заботу и нежность. Теплые отношения, семейная гармония выходят на первый план. Июль подарит море идей, но важно не теряться в их вихре. Записывайте мысли и стройте планы с расчетом. 7 июля Уран в Близнецах. Это свежие идеи, неожиданные возможности, новые подходы через технологии и общение. 17 июля по 11 августа Меркурий в ретрограде. Пересматривайте документы и планы, но не бросайтесь в сделки с головой. Фильтруйте предложения. Флиртуйте, открывайтесь, но не забывайте слушать других. Июль напомнит о важности, честности и умении говорить о чувствах. 4 июля Венера в Близнецах. Это время легких флиртов, улыбок и разговоров до рассвета. 10 июля полнолуние в Козероге. Проверка ваших границ и стратегического подхода в отношениях. Не забывайте, что честность и юмор– лучший клей для близости. Здоровье. Месяц может быть перегружен информацией. Выделяйте время для тишины. Медитация и прогулки помогут сохранить ясность мыслей и легкость сердца. Меркурий в ретрограде может перенапрячь голову, поэтому ловите момент, гуляйте на природе, устраивайте себе дигитальный детокс, сон и расслабление– ваши лучшие друзья для ясности ума. Девиз на июль близнецам. Я импровизирую, но рулю как профи. Совет. Не загружайте себя сверх меры. 7 июля Уран в Близнецах принесет неожиданные идеи и сюрпризы. Так что держите голову холодной, а ноутбук заряженным. Весы. Девиз на июль. Я сохраняю баланс, даже если мир кувырком. Совет. Венера в Близнецах 4 июля добавит легкости в общении и обаянии. Говорите о себе смело, одно слово может вернуть мир в отношения. Водолей. Девиз на июль. Мои идеи не шаблонные, а гениальные. Совет. Меркурий находится в ретрограде 17 июля в зоне огня. Не торопитесь с подписями на контрактах.
А лучше достаньте старые проекты и вдохните в них новую жизнь. Время для креатива и переделок. Июль – динамичный месяц с множеством идей, но не забывайте вовремя нажать на паузу. Воздушные знаки – держите свой ум ясным, а фантазию подконтрольной. Легкость – это не значит легкомыслие. Пусть ваши мысли будут быстрыми, слова точными, а решения приносят радость и новые горизонты.